Обращение жителей сразу нескольких населенных пунктов с просьбой оказать содействие в решении важного вопроса по школам поступило сенатору Микаилу Илезову в ходе приема граждан в конце прошлого года. Проблема наиболее остро обозначилась в 4 населенных пунктах – Галашки, Нестеровская, Новый Редант и Плиево. Эта тема находится в числе приоритетных направлений, отмеченных главой Республики Ингушетия Махмудом Али Калиматовым. По просьбе руководителя региона сенатор активно подключился к решению этого вопроса во взаимодействии с профильными ведомствами и федеральными органами власти. Встречался с руководством Министерства просвещения и Министерства экономического развития Российской Федерации, лично посещал объекты. Последний визит состоялся в сентябре этого года. 2 раза этот вопрос озвучивался в рамках заседания профильного комитета Совета Федерации первому заместителю министра финансов России Ирине Окладниковой. Там 4 школы, одна из которых аварийна, материалы там передавал. Вот. Поэтому я понимаю, что вопрос такой непростой. Все-таки хотелось бы, чтобы вы имели в виду этот вопрос. И мы там с Министерством просвещения разговаривали. Мы тоже им передали ваши материалы, спасибо большое. Мы также им передали, попросили внимательно отнестись при распределении трансфертов. То, что след остался от этих всех ваших обращений, это уже хорошо. Добиться положительного решения и обратить на проблему внимание ряда ответственных ведомств на федеральном уровне удалось при поддержке главы республики Махмуда Али Калиматова, председателя Совета Федерации Валентины Матвиенко и председателя Комитета Совета Федерации по бюджету и финансовым рынкам Анатолия Артамонова. Республике пошли навстречу, и на данный момент строительство 4 новых школ включено в приоритетный план на 2026 год. Для этих целей дополнительно выделены средства. Так как эти 4 объекта очень остро нуждались в скорейшем строительстве новых зданий, главой Республики Ингушетия были инициированы неоднократно встречи с руководством страны, с руководством Совета Федерации, сенаторы работали, и правительство Ингушетии подключали. Мы ожидаем в ближайшее время заключения федерального соглашения между правительством Республики Ингушетия и Минпросвещением Российской Федерации, в рамках которого Республика Ингушетия планируется доведение лимитов суммарно на строительство 4 школ, 2,4 миллиарда рублей. Ну, плюс республика обеспечит софинансирование в объеме 5%, это порядка 120 миллионов рублей. Это решение имеет особое значение для жителей, так как состояние действующих зданий школ вызывает серьезную обеспокоенность. Давайте заглянем в те учебные заведения, которые скоро уйдут в прошлое. Эти стены помнят несколько поколений учеников, но их ресурс почти исчерпан. СОШ номер 1 Плиево – здание, которому уже не помогает капитальный ремонт. Учиться в таких условиях – это ежедневный подвиг для детей и учителей. Учебное заведение построено в 1956 году. За эти десятилетия из его стен вышли тысячи выпускников, но время не пощадило здание. Школа, можно сказать, держится на честном слове и на энтузиазме своих педагогов. Перед новым учебным годом здесь проводили косметический ремонт при поддержке сенатора Микаила Илезова. Но результат держится недолго. Штукатурка отслаивается, стены дают трещины, фронтон осыпается. Учителя и техперсонал постоянно что-то латают. Илезов Микаил у школы линолеум сплоченная ситуация. Так у пеночки басыр цацхам это школе у пеночки уже дат истегет угоз диман. Басыр дат истечь покровшки тут цацхам дат истечь яхте пеноч уже реакция уже даже давали кусок шаря так технически учир больше там Помимо плохих условий, школа еще и очень тесная. Здесь обучается свыше 760 детей при проектной мощности в 440 мест. Кабинетной системы нет, учителя приходят в класс к детям. Соответственно, демонстрация наглядности для учащихся проблемна. Спортивные и актовые залы отсутствуют. Узкие здесь и коридоры, и кабинеты. Из-за этого расстояние от парты до доски совсем не соответствует нормам Санпина. Несмотря на все трудности, наша школа выдает постоянно
хороших учеников. Наши выпускники учатся и в МГУ, и в РУДН, учатся в 100 лучших вузов страны. Каждый год у нас медалисты. Все дети, родители, все село ждет строительства новой школы в центре села. А это СОШ номер 1 в Нестеровском. Один из корпусов был построен еще в дореволюционной России в 1896 году под местную конюшню. Основному зданию уже почти 70 лет. В прошлом году в корпусе начальных классов произошел пожар. С тех пор он не функционирует. Дети, разбросанные по разным зданиям школы, вынуждены перемещаться из одного корпуса в другой в любую погоду, часто даже переходя дорогу. Вот так, пообедав в столовой, ученики вместе с руководителем возвращаются на место занятий. Дети, несмотря на все сложности, очень привязаны к своей школе. Мне нравится учиться в этой школе, но здание слишком старое и хочу новую, чтобы была рядом столовая, школа была красивой и не надо было в худшие погоды идти туда. В школе нет актового зала, медицинского кабинета, компьютерного класса и библиотеки. Столовая приспособлена только для обучающихся начального звена. С огромной радостью приняли это решение. Валентина Ивановна Матвиенко поддержала этот проект. Хочу выразить огромную благодарность и хочу сказать большое спасибо этому человеку, который действительно взялся за строительство нашей школы. Провел это все через вышестоящие органы. Новое здание построят и для основной общеобразовательной школы сельского поселения Галашки, которой уже 64 года. Это одноэтажное кирпичное помещение, отделанное штукатуркой. За все время существования частичный капитальный ремонт проводился здесь лишь один раз, в 1999 году. Диш ищел, ба ищел школ яцер, здание щил. Так, преподаватель, ученики, учебник деш, сам полностью халсулат деш, физическое развитие яцеш. Ох, почав камел дедер, сажешахал. Я был хаица, я был даху беха, я был лаште беха, чандел рясхал. Уюрта халр алладс. Сарч абул беп. ديك غلق دات اوز باخش ناخا اوز حلقوش باش بيرش جاغ بتفوري يه شكول خرج بيركاس اقرا سوين وشكولي حاج يرحياتها داق صاليت تريت هذا دس وشكولي اصنور لي بالبدوات سولا تا شكولا ويفنا دوتي تشنير قينير هاتهم تخون زريك ديروان سسنا حياه هماجيش تسكتوا لي شجوات تخوت وجمهوريه نتجي يري يخكني شكول بغدادياتش باتشها بركل والله يشكول طون حيج اتو بقى يرواش تلقاش بتشها بركل والله تاي دريك اسقايغا بتشها بورميت دريك اسقايغا اليزو ميكائيل وسناتر سوك ياخذ الشق دي غات صارت اتو بام. Обваливающаяся штукатурка здесь привычное дело. У Тамилы Хачубаровой в этой школе учатся 4 ребенка. Говорит, что всегда переживает за них. Хотелось бы, конечно, чтобы условия были лучше для детей. В наше время, век цивилизации, компьютеризации всего. Хочется, чтобы компьютерный класс был, чтобы для развития у детей были условия. Столовая находится отдельно от основного здания. В школе нет ни спортивного, ни актового залов. Я участвую в разных мероприятиях, мы стараемся их проводить, и у нас нет актового зала для проведения мероприятий, поэтому мы вытаскиваем парты из кабинетов, помогаем учителям и там устраиваем мероприятия. Имея 5 классных кабинетов, коридор в приспособленном здании, обучение проходит не так, как нам хотелось бы. Если нам построить новую современную школу, это будет большой подарок для родителей, для детей и, конечно, и для педагогов тоже. Учителя основной общеобразовательной школы Нового Реданта сами себя называют вечными беженцами. С 1995 года по 2012 школа находилась в приспособленном помещении из деревянных вагонов
3 на 6 метров. Затем до февраля 2020-го функционировала в старом здании 5-й школы, которое к тому времени было признано аварийным. После детей и состав учреждения перевели в новое здание 5-й школы, где они находятся и сейчас. Детей приходится обучать при помощи доски и мела, и все. Потому что, видите, у нас нет вот этого всего. А когда приезжаешь, я когда приезжаю в новые школы, где-то в Назрань, куда-то на семинар, на курсы поедешь, смотришь, любуешься, радуешься, конечно, да, но все время горечь такая стоит, почему мы не можем также своих детей обучать. Здесь в 9 кабинетах обучается 370 человек, без столовой, спортивного и актового залов. Кабинет директора совмещен с медпунктом, а столовой служит коридор. Пищу готовят в столовой среди школы номер 5, оттуда мы заносим и питаются вот здесь, в этом пункте. За последние 5 лет в Ингушетии построено 49 новых школ и 50 детских садов, открыты современные образовательные центры и обновлена учебная база. Благодаря вниманию главы республики к актуальным вопросам детского образования и поддержке федерального центра стало возможным строительство еще 4 новых современных учебных заведений. Это решение открывает новую страницу в истории образования Ингушетии. Школы, которые десятилетиями ждали своего обновления, наконец его получат. А значит, и наши дети получат тот старт в жизни, которого они бесспорно заслуживают. Хадиджа Ивоева, Билал Ахильгов, Магаз 24.